Готовятся. 75, 76, 78. Да?
Здесь на корнях больше раскидывают. Здесь наклоняешь, и уходишь налево, на середину. Чё? Хрен знает. В общем, как итог, на втором день гонки у меня сломался мопед. 5 часов мы его ковыряли, и по итогу непонятно было, что с ним произошло. Мотоцикл дал другой организатор, и на втором дне пришлось ехать на другом мотоцикле. Что с моим мопедом, до сих пор остается загадкой. Семь, 4. Они уже Так, вы двое сюда. Куда ехать? Не газуй сильно. А, Витя? Не газуй. Коляк, не то! А? Давай, ну нахуй, пускай едет, вот. Да, блядь.
Прямо, прямо. А чё, куда? Через реку ехать? Да что за хуйня-то? Туда приезжать? Сука, глухие. Ну ладно. А? Нихуя волына.
Бля, Ризе, конечно, пиздец.
Фух. Фух. Хорошо идем. Хорошо. Затык небольшой. О, помним это местечко, по-моему.
нормально.
Стрелять? Да. Два, три. Продолжил я, в общем, ехать по треку. Чуть-чуть срезал петельку серебра. Но, увы, вот из-за этой хрени. Еду дальше, пока бензин как бы есть. Стараюсь ехать. Надеюсь, до последнего поезда доеду. А я точно, интересно, по треку еду. А, ну да. Вот, получается, был ручеек, петелечка, еще петелечка. Я думаю, нормально. Чем я, блядь, занимаюсь? Это просто пизда. Как тут нахуй все выкопано? Нихуя себе! Твои, блядь! Ах ты, сука! Ой, бля, хавчика нет, кушать ничего, пить хотя бы есть. Ой, дай бог, чтобы и дальше такой треп был. Приемлемо, пойдет.
Пиздец, нахуй. Просто пиздец. Это что такое? Это, блядь, как нахуй едется сейчас в такую погоду, блядь? А, это петелька. Это получается... Ладно.